Бисмиллахир-рахманир-рахим. Познай, о возгордившийся, самодовольный и упрямый нафс. Ты являешься местом скопления таких состояний, как слабость, бессилие, бедность и нищета, что не можешь противостоять ничтожному микробу, видимому, лишь при многократном увеличении, который прилип к твоим легким или печени. Он свалит тебя и убьет. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم.